Вітаю вас, шановні шосткинці в ефірі телерадіокампанії Акцент, програма Актуальна камера. Гостем нашої студії є кандидат на посаду міського голови Олександр Кривуля. Вітаю вас. Добре Олександр. День. Ми з вами зустрічаємося вже третє. Ось підходять до кінця передвиборча гонка, передвиборча агітація. І це наша остання з вами зустріч. Ну, я б її назвала її крайньою, так і перше питання до вас, скажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінюєте передвиборчу гонку? Я хочу обратися. никак к избирателям а обратиться, как к православным братьям и сестрам. Я, я видел многое в жизни, но такого я не видел. Бруд, непорядочность, сплетни, в прессе в этих билбордах, которые висят друг друга, грязи обливают. Ну так не пойдет. Надо оставаться в любом случае порядочным человеком, немножко. Как говорится, себя сдерживать, свои эмоции. Я вот, допустим, сдерживаю эмоции. Я же говорю, я желаю добра всем моим оппонентам. Это Гордиенке, Кочетку, Нае. Ну, я вижу, вот в моих руках лежит перекресток. Я считаю, газеты, это, как знаете, стало сплетницей. Вот вижу я, жестко готова голосовать за Ридне Хочу я поправить. Пусть это Ридне место определится, где родина ваша. Почему? Потому что я смотрю здесь первый список 38%. Ребятки, да вас там в списках в этих, я смотрел, депутатских, одни проданцы, которые год тому назад людей продали, своих избирателей, стариков, молодежь всю продали, поразбегались. Кто куда, с партий разных. А теперь вы сошлись, редномист, определитесь, где родина ваша. Э, да я немножко добавлю забегая наперед завтра в пятницу 23 в 400 на площади напротив противоресполкома будет митинг за честные выборы там я расскажу э, схемы ваши которые где может быть подвох а также смотрите интернет а то тут, тут по на место да где вы взялись там только фамилии читаешь до да голос дыба становиться. Олександр Федорович, скажи, будь ласка, ви от зараз говорили про те, що можливий, ви маєте на увазі, що підкуп голосів чи фальсифікації фальсифікація на самих фальсифікація, виборах? Фальсифікація, конкретіка. От е я вам поясню, стоїть автобус або е машина під виборчим е участком. Йде чоловічик, знаєте, ну, обикновенний роботяга, підзивають. ходієш 200 рублей. Ну що ж не помішає. Я, кстати, говорю, люди, даю деньги, берите, берите гречку. У холеной явцы, я уже не говорю, у драной, клок шерсти оторвать не грех. Но голосуйте по душе и по разуму. Почему? Обращу внимание, никто вам ничего не сделает и ничего не докажет. Но если вы проголосуете правильно, значит, будет будущее у наших детей, внуков, малоимущих, инвалидов. Особенно у молодежи будет будущее. И все. И мы их победим. И никто ничего нам не сделает. Все это никогда запугают. Это все для того, чтобы народ боялся. Не бойтесь их. Они уже показали себе год тому назад, когда текали в халатах до пуховых платках, как керенские. Олександр Федорович, скажіть, будь ласка, ну а якимось чином можна попередити підкуп голосів або фальсифікація на самих виборах вже у виборчих дітей. Звісно, можна. Ось вот йде чоловік, я немножко відвлекся, ага, сидять, двоє, троє. Говорять, хочеш 200 гривень. Вже помічені, що за Гордієнку, за рідне в І кажуть, приходиш. На избирательный участок, избирательный участок тебе дают бюллетени. Эти бюллетени ложишь в левый карман. Ну, зайдя в кабинку, достань помеченные справа кармана и выйди, как будто ты их пометил. И отдай туда, в избирательный участок, кинь в урну. Выходя на улицу, зайди в нашу машину и отдай справа кармана те бюллетени, которые дали тебе на избирательном участке. Уважаемые! или как вас там, этот номер не пройдет. Предупреждаю сразу, я готов проиграть честно, как положено. И при подсчете голосов, голосов в арисполкоме, когда бюллетени привозят, когда считают на компьютере, вот допустим, сказали за Гордиенку 200 голосов, а компьютерщик 1000 ставит, понимаете или нет? Но потом уже ошибки эти как бы не исправляются. Нет, контроль будет жесткий. На кон поставлена судьба тысячи людей, стариков, детей, малой мучи. Вот тут вы хаете 15 партий. Я предлагаю всем партиям объединиться в одно и проконтролировать выборы. Да как это так? Сплетники пишут тут за бюджеты, какие вы принимаете которые вы разграбили. Вот тут смотрю, Гордиенко Геннадий стоит с и Почему я смотрю, только в ряду стоят одни работники ТЭЦ? А? Вы кого хотите тут? И тут не стыдно вам, порочите НАУ. Мне, я не пришел туда оправдывать ни НАУ, ни любую партию. Вы пишете, а где вы были 15 лет? У 20 лет стояли у руля, поднимались за тарифы руки Нагаді, на один. А вас там було 50, ТЕЦ вернуть немедленно в комунальну собственність водоканал, так і знаєте. Я так розумію, що ми вже торкнулися теми роботи депутатського корпусу Конечно. попереднього. Яку оцінку ви можете дати депутатам, які ось тільки складають свої повноваження і знову хочуть іти на, на вибори? Кол з мінусом по п'ятибальній системі, кол жирний, навіть з двома мінусами. Почему? Вы зайдите. Я был, вот после больницы я приехал, я три, вторые сутки я не сплю. Мне снятся люди, те, которые в туб диспансеры умирают. Детская э, больница, инфекционка, с 77 -го года ремонтов не делалась. Вы по 20 лет у власти, по 10. А тут пишите, что нога вам за, за 15 лет. Да вам кого не дают, все плохие, одни вы хорошие. А себе там центр выкупили. Все, все места, э, э, что было в коммунальной собственности, приносило прибыль в бюджет. Все повыкупались за копейки и голосовали. И все в украдку то на сессии не пускать. И еще раз говорю, придет время, когда люди придут, пожалуются на вас. Будет есть, кому спросить. А так некому спросить. Люди жалуются, а там заколдованный круг. Рука руку мають нічого подобного. Все буде по-другому. Я ще раз говорю, тільки проголосуйте правильно. А ми проконтролюємо весь виборчий процес. Дякую вам за таке емоційне звернення. І все ж таки, скажіть, будь ласка, я думаю, що багато виборців дивляться на нас зараз, і вони хочуть хочуть почути від вас ну якісь слова звернення вже як кандидата на посаду міського голови, можливо, якісь настанови, можливо. Какие-то программные идеи? Конечно, мои. Я люблю вас всех. Шоска, мой любимый город. Мои избиратели, молодежь, пенсионеры, ветераны, малоимущие. Вы, Мы будем жить одной семьей. И мы живем одной семьей. Все вы меня прекрасно знаете. Самое главное, я не обращаюсь к вам, как, знаете, говорят, избиратели, электорат. Нет, братья и сестры. Самое главное, проголосуйте. По разному, раз в жизни. Раз в жизни просто э, надо это сделать и заживем. Поживем хоть, поживем, и дети наши по поживут. А за этот период времени мы воспитаем нормально, здравомыслящая молодежь. Вот этим редным местом, всем, всяким вот этим продажным партиям. Им не нужна здравомыслящая молодежь. Почему? Потому что здравомыслящая молодежь может спросить с них, где земля продана, почему так, а почему не так. Мы никогда не скажем на белое, черное, на черное, на белое. Люди добрые. Я вас люблю, обнимаю всех, от малого до великого. Я с вами. Я никогда вас не брошу ни в трудную минуту, ни в легкую. Лучше будет, пусть и легкие минуты, трудные будут. Позади, и никогда мы с этим не столкнемся. Но мы для этого должны сделать все. Команда у меня очень сильная, образованная. Умнее меня, и, и умнее вот этих всех продажных шкур в 20, а то и в 30 раз. И мы наведем порядок. И будет кому пожаловаться, за стариков спросить, за молодежь. Молодежь, я с вами, все люди с вами, я за вас душой и сердцем. Да хранит вас Бог. Дякую. Я нагадаю, що з вами був кандидат на посаду міського голови Олександр Кривуля і програма «Актуальна камера» на каналі «Телебачення Акцент». На все добре, робіть правильний вибір.